Да, коллега, конечно, можно владелец денег командует, я внимательно а вычитала всю программу, и мы с Александром разговаривали, я говорила, что у меня очень много вопросов по этой программе, если учесть, что взята за основу все-таки и областная программа, здесь в некоторых случаях учли мои замечания, а в некоторых так и написали, что итогом этой программы, вы знаете, какая цель этой программы, какие долгосрочные, краткосрочные результаты этой программы, так я вам зачитаю, ну просто, чтобы было интересно с точки зрения ожидаемых результатов. В результате программы короткотрывали. Подвышение ревня проинформованности громадян. Ни о чем. Подвышение сведомости до сгуртованности громад. Это городов. Это каких, каких городов мы тут собираемся объединять. Следующее. Залучение громад местных Громад міста це -да. городов городов да. до вирішення місцевих проблем. Громада це община. У нас одна громада. Ви просто не знаєте, що ви да, все писали. Розберіть спочатку. Далі об'єднання зусиль об'єднання громадян у вирішенні місцевих проблем. Об'єднання громадян це не тільки ОСПБ і ШПК, це і ЄСН, і громадські організації, і всі, хто йде, благодійний фонд, що. Это, это все короткостроковый результат. Дальше, реализация местных социально-экономических проектов, что в принципе является функцией ОСН по закону о местном самоуправлении. Следующее, поширение механизмов спьюфинансирования организации с Что такое организация с Тут непонятно, ОСББ, не ОСББ, что это такое. То есть как, как краткостроковый результат не имеется в виду создание ОСББ. Долготерминовый результаты. Mm -hmm. Вы столько что же сказали, поддерживаете, кто создается. Довготермінові результати. Реалізація принципів сталого розвитку. чому. Розвиток державно-приватного партнерства, співпраця влади та громади. Державно-приватне партнерство це не є органи місцевого самоврядування в партнерстві, це є залучення державних коштів, як ви кажете, на кредитування. Це зовсім інше. Далі дотримання прозорості та звітності використання коштів міського бюджету залучених і громадських коштів. Не зовсім зрозуміло, на якому основанні громадські кошти і кошти е, об'єднань громадян повинні таким чином касатися цієї програми і моніторингу цієї програми. Далі поліпшення якості життя громад Громад – це городів, населених пунктів. підвищення енергоефективності будинків, слава Богу, хоча б одне темі. Мультипликативный. Это не по теме. Э, Мультипликативный Это эффект. Хорошо. Мультипликативный эффект. Поширение громад, то бишь городов населенных пунктов, и активизация громад, городов населенных пунктов, в решении властных проблем. Я не понимаю, как учитывание результаты, такие результаты программы, которые декларируется как программа для поддержки ОСНД и ЖСК. Теперь, Отсюда абсолютно, то есть здесь нет вызначения понять, с чего начиналась областная программа, она начиналась с вызначения понять, для того, чтобы все одинаково понимали, о каких терминах идет речь. Так вот, ЖСК, про которые многие здесь присутствующие товарищи, которые авторы и соавторы программы, рассказывали нашим ЖСК, что им немедленно надо перерегистрироваться в СБВ, Раз, два, три, четыре. Я тут много могу сказать ЖСК, который здесь присутствует. Слава Богу, министр пояснил, что ЖСК никто не ликвидирует. Закон о кооперации никто не отменял. Единственное, что в законе о кооперации есть ОК. А дальше в кавычках хоть ЖСК, хоть Ромашка, хоть что хочет. Обслуживающий кооператив. Здесь обслуживающих кооперативов нет, а здесь есть. И те, которые участвуют в мини проектах они тоже есть. Что касается домов имени коммунальной собственности. На сегодняшний день Объективно, посчитав все СК и ОСНД города Днепропетровска, мы не получим цифру больше, чем 10% всего жилого фонда города Днепропетровска. Если мы не получаем такую цифру, мы написали в своей программе, почитайте. Значит, если мы не получаем даже 10% общей суммы жилого фонда, то тогда непонятно, на каком основании выбрасываются, например, такие дома, как у Ирины Александровны, 1800 какого-то года строения и прочие такие дома, где возможно создать только ОСН. На каком основании выбрасываются в таком случае общежития, общежития которые могут создавать ОСН. Не существует они как ОСББ, но у них нет права собственности. И они достаточно эффективны в своей жизни. Или им тоже надо было сдохнуть пойти. Вот. Следующий, следующий, момент. Значит, есть еще квартальные комитеты, уличные, микрорайонные. Микрорайонный комитет, объединяющий 22 дома, в которые входят и ОСМД, и ЖСА, и ОСН. Это что, неэффективный собственник? и своей территорией занимаются, и вместе решают все проблемы. Подождите, не, не надо перебивать, я же вас не перебивала, я только доскула до конца. А теперь, а теперь, что касательно вашей программы. Я, здесь, я могу в вашей странице очень много рассказать о том, что вы используете термины, которые вообще, ну, наверное, писатель программы либо не разобрался, либо как-то не, не доразобрался. Например, здесь используется термин «реновация сходных плит». Для особо, как бы сказать, интересующихся по Википедии реновация – это технико-экономический процесс замещение выбывающих из производства вследствие физического и морального износа машин, инструментов новыми основными средствами за счет амортизационного фонда. То есть в таком случае надо иметь амортизационный фонд. И кроме этого, реновация – это принудительное освобождение территории. То есть нас хотят освободить лестничных пролетов и так далее. Вы хотя бы разберитесь в том, что вы здесь пишете. Ну а еще, как бы, я могу много говорить. По каждому пункту у меня здесь есть абсолютно много всех интересных вещей. Но, значит, меня интересует, честно говоря, еще в том числе состав комиссии. Состав комиссии созданный из людей, которые представляют на 80% одну единственную организацию, только под разными ипостасями здесь написано. И еще мне интересно, здесь написано, что у нас тут три члена Насрады, насколько я помню, членами Насрады были я, Удот и Катя Чижик. Вы уже вы исключены из Насрады, потому что вас не было на протяжении года. потому, что, потому вы Насраду тоже прихватизировали, Катерина, Нет, это к министру все вопросы. А вы еще, а вы еще в Насраде? Я, Тамара Мирошниченко тут каким-то кулаком, кулаком,

что в области на паритетных основах входили туда представители и одной стороны, и другой, и третьей, и десятой. И в том числе сейчас в конкурсную комиссию входят представители и Дмитрий, и Сергей, и Коба там, и так далее. То есть на паритет. Но при этом Дмитрий имел несчастье сходить в Прыгунову и сказать, не надо финансировать те мини-проекты, которые вот вы здесь вот подавались и сидят. Потому что мы это в городе получим деньги. Это не лучше. И мы не урезали, и отдали на другую. Сколько заседаний комиссии прошло в этом году, скажите, вот, что сколько секундочку. раз пригласили А теперь давайте посмотрим. Не а раз. раз. Не вы раз. раз. Вы раз. Заседали? Много раз. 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 Почему вы не приглашаете никому на заседание? На что это за кулуарные решения? кулуарные решения? Друзья, сколько раз вы приглашали? Вы знаете, почему создавалась конкурсная комиссия в области под эти мини-проекты? Откуда вы притащили это сюда в город? Мы ничего не притаскивали. Мы ничего не притаскивали. Давайте называть Потому нормально что там были разные деньги, бюджеты, так разные не влияния и течения, и была просто необходимость областному бюджету выполнять эту программу. Городскому бюджету необходимости именно в этой программе с конкурсами, с проектами нет. Городскому бюджету есть смысл финансировать все столько, сколько нужно. И просто по одной программе людей не будут просто улетать. Все. Никаких проекты, ни конкурсы, ничего не надо. А так, извините, будет заседать некие 12 человек, да. что тоже, кстати, неправильно нужно нечетное количество. Да. 12 не человек, которые будут сидеть есть, и рассказывать о том, что тебе мы дадим, Правда. а да. тебе мы не дадим. Да. Я Чёрное это вижу так. Нечетное число нужно да. при принятии Правда. решения по всем большинству. Нечетное число нужно при принятии решения по всем что больше не существует В этом городе организации, которые не а а ну, ты пожалуйста. Я ну, пожалуйста. Но это ваше полважное решение. Почему? Ну Все как? Я? Подождите. Если бы это было поварное, на, на каком -то основании область, не область не создавала, я, создавала я, на авторитетный поступ, а вы не не написали не... есть 80% представителей одной организации. Скажите, какие 80%? Какие 80 Анжела. Назови 80%, Анжела. Дамар, давайте не будем. Не, назовите. Сережа. Сережа не относится. Они не относятся От относят. к давайте, а? давайте я прочитаю состав конкурса. Давайте, да. <реклама> <реклама> Александр Давайте, да. С какой организации? Какая да. это? Самопомощь, хорошо. Козин Дмитрий Сергеевич. К-12 же, же? и в том числе депутат городского совета. Копыт Павел Васильевич. Ассоциация, да. захисту Ассоциация захисту прав споживачев. Мирошниченко Тамара Гарина. Ассоциация захисту прав споживачев нет. Областная. Старосполь. Областная. Ну, организация. Конечно, другая. И другая организация. Значит, Староскольцева депутат, Лапо депутат, Рублевский депутат. Значит, здесь вообще принципиально депутатская группа не представлена. То есть здесь есть выборочные представители. Мы не стремимся, а нам главное профиль. Профильная, профильная комиссия не представлена. представлена. Профильная комиссия, представлена. комиссия Кем? вообще есть не представлена. Кто? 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 Это Ставникова. тоже ассоциация, та же самая. Вот все члены профильной комиссии. Кто из них представлен? Старый, новая, организация Я это новая. Става. Става. Та, на и сайте, сайте сказала, Какая старая, не если не есть, скачали а только. Та, что висит става, на. еще один на же Та же самая. Я ассоциация. Но, Но что дальше? Это коррупция. Это чистая

и главным исполнителем этой программы является управление финансов. Управлению финансов вменяется в обязанность проводить рекламные кампании в СББ, снимать рекламные ролики, да, печатать какие-то там брошюры, проводить обучение. Причем здесь определены четко вузы. Непонятно почему и по каким принципам. Если учишься что академия, университет мытных справа и финансов проводит обучение в два раза дешевле, чем та организация, которую указали мы. Значит, здесь... И почему бы не привлечь, извините меня, с других городов, Но если они готовы, тут то тоже здесь самое Здесь должны делать. быть, я так понимаю, тоже какие-то конкурсные условия. Здесь конечно, да. что без конкурса получаются деньги на э, там, да вот эти деньги. все рекламы, ролики, там промоушен и прочие-прочие вещи такие. Вот, то есть, насколько я понимаю, почему-то э, финансовому управлению, которое к этому в принципе не имеет отношения, не имеет средств, не имеет контингента людей, которые будут работать, не имеет пододелок, имеет другие будут заниматься. задачи. Так, абсолютно другие задачи, не и меняется несвойственная ему э, абсолютно деятельность

по энергоэффективности, энергосбережению и прочим таким вещам, реновации сходных плиты, уже по, сути было... всему. Но есть, да есть выше, Анжелика Анатольевна, компетенция этой комиссии, чем у нас всего управления, плюс, я уверен, нашей депутатской комиссии и по Подождите, подождите. Кто-то озвучил а комиссию, Уважаемый я коллега, я вам могу сказать о том, что, наверное, среди всех здесь присутствующих, я единственный, кто сертифицированный в Евросоюзе по оценке проекта и по подготовке проекта. Поэтому, извините меня, я тоже имею какое-то право хотя бы смотреть на эти проекты. Это как -то мешает. кто Более мешает? То, то возможно. Более вы. того, я эти проекты писал и выигрывал. Более того, я их в том числе и оценивал, оказывал партнерскую помощь на уровне области, на уровне государства и по обмену опытом, в том числе в Евросоюзе. Поэтому, извините меня, говорить о том, что комиссия здесь некомпетентна.